С хатха-йогой жизнь прекрасна, с ней ведь проходят все ненастья. Хатха-йогой сегодня я позанимаюсь, улучшить свою жизнь теперь я постараюсь. Кому я хатха-йоге научу, я здоровой, чтобы она была хочу. Расслабляться, чтобы Саня научилась, во сне, чтобы счастье с нею приключилось. От работы, чтобы отдохнуть, она смогла, и сказочно всегда, чтобы шли ее дела. Ведь люблю свою куму я очень сильно, хочу, чтобы деньги приходили ей стабильно.